Мы знаем, что у вас сегодня день рождения. И хотим сказать, что самые близкие, самые родные, те, которые сильно-сильно вас любят, хотели вам такой сюрприз на день рождения. Вот эти цветы для вас. Спасибо огромное. И конфеты, и шампанское. Спасибо огромное, спасибо огромное. Спасибо всем, всем родным и близким, и вам тоже. Галина Ивановна, мы хотели спросить, прежде чем прочитать поздравления, которые мы получили на наш адрес для вас, хотим спросить, что делает вас счастливой? Меня делают счастливой мои дети, мои внуки. Если у них все хорошо, тогда и у меня все хорошо. У меня радость от детей, от внуков. Это все у меня самая большая радость, что есть в жизни. Послушайте поздравления, которые они отправили для вас. Ты самая лучшая, незаменимая, добрая, ласковая, милая, любимая. Дорогая наша, поздравляем с днем твоего рождения. От всего сердца хотим пожелать тебе благополучных будней, бесконечно счастливого времени, крепчайшего здоровья и житейской красоты. Пусть тебя радуют самые приятные и восхитительные моменты, добрые известия и хорошие самочувствия. Ты для нас главный пример для подражания. Оставайся всегда такой же обаятельной, цветущей, милой, отзывчивой и доброй. Любим Спасибо, тебя и бесконечно желаем большого счастья. От самых близких, детей и внуков. Спасибо огромное. Это поздравление Спасибо для вас. Спасибо. Господи, я не могу. И хотим спросить, кто сегодня рядом с вами? А? Кто сегодня рядом с вами? С кем вы будете праздновать? Вообще, как? Я буду праздновать со своими самыми близкими детками и внуками. Больше у меня, как бы, вот то, что есть у меня самое большое богатство, это мои дети. Это у меня самая большая радость для меня, как я ими всегда радуюсь, смотрю на них, и для меня это большое счастье и радость. Это мои детки. И вы для них тоже. Все. И радость, и счастье, и гордость. Спасибо огромное, спасибо вам огромное. Это видео такое будет со слезами у меня. Огромное спасибо. В этот значимый для нас счастливый день мы хотим, вся наша семья, пусть сегодня не все присутствуют, но мы хотим видеть тебя всегда счастливой, здоровой, пусть сердце твое будет спокойно. И хотим, чтобы каждый день ты улыбалась, ты дарила нам свою прекрасную улыбку, и самое главное, чтобы ты была здорова. Если ты будешь здорова, то мы будем с тобой тоже радоваться и будем счастливы. Спасибо. Береги спасибо. Себя. Спасибо. Береги спасибо. Себя, мы спасибо. Тебя очень спасибо. Любим. Спасибо, спасибо. Спасибо, девочка. Спасибо, спасибо. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо, моя золотая. Спасибо, спасибо. Ничего. Спасибо большое. Спасибо вам огромное. Ой, такой сюрприз, что вы. Очень приятно, очень. Как вода не порвется никогда. Нас связавшая прозрачная нить. С днем рождения тебя, мама милая моя. Пусть тебя твой добрый ангел хранит. Как будто лишь вчера, как будто день жила, а столько лет осталось за спиной. Холодные ветра сыпнули серебра на твой веселый локон золотой. Как будто лишь вчера походкой легкой шла и слушала влюбленные слова. Такую навсегда запомню я тебя, ты самая красивая моя. Не порвется никогда нас связавшая прозрачная нить. С днем рождения тебя, мама милая моя. Пусть тебя твой добрый ангел хранит. Мы хотим тебе сегодня сказать, что ты у нас самая лучшая на свете, самая дорогая. И я горжусь, что у меня такая мама,
Это мама, которая... Она не... мама не нужно не просто быть, ей надо соответствовать. Потому что мама – это больше, чем слово. Это друг, это поддержка, это мама. Это мама, которую не заменит никто и ничто в жизни. И мы желаем тебе долгих-долгих лет жизни, чтобы они у тебя протекали в здравии, чтобы ты была здорова, и душа и сердце твое радовались жизни. И все спасибо. У тебя было хорошо. Спасибо огромное, спасибо. А я в свою очередь хочу сказать, что бабушка у меня очень понимающая, потому что таких бабушек, не знаю, мне кажется, по пальцам руки можно пересчитать, потому что она, ну правильно, да, у каждого своя бабушка, но ну, у да. меня она всегда поддержит, она всегда поймет и да, наша защита и опора. Спасибо, спасибо вам. Нас связавшая прозрачная нить.